Всем привет! Продолжаем разборку передней левой ходовой. В общем, снимаем сейчас амортизационную стойку в сборе с пружиной. Для этого были уже откручены два болта, крепящие на нижнюю часть стойки к поворотному кулаку. Они легко открутились, были замочены ВДшечкой. А затем открутилась уже у меня заранее тяга стабилизатора. Она крепится вот сюда и сюда. Вот. Ну, что получается? Немножко подстянул пружину, но это немножко для другого было дело, чтобы опору шара было легче вытащить. Но на будущее сейчас все равно ими же воспользуемся. Стяжками. Так, сейчас отвинчу вот здесь 3 винта. И стойка будет у меня в руках. Буду дефектовать ее состояние. Понимать. Так, снимаю. Итак, ребята, до снятия стойки хотел, получается, продемонстрировать, какие у нас издает стойка звуки, издавала в момент работы езды на машине. То есть вот получается, у нас сейчас она в спокойном состоянии висит, пружина как полагается, сверху я еще ничего не откручивал. Вот они, гайки еще даже не стронутые. Вот так у нас стучал подшипник, походу, опорный. Болтается вся. Подшипник стучит. Даже она немножко вверх-вниз гуляет. Сейчас неудобно мне. Вот. Раздолбайская подвеска. То есть там все разлетевшись. И опоры. Так что буду снимать и полностью разбирать все. Так, снял я стойку. Вот такая у нас здесь пружина с красной меткой. Пружина еще, в принципе, ничего даже, я бы сказал. Трещин никаких нету, верхние все у нас даже еще в краске. Только низ подзаржавел чутка. Вот. А вот опорный у нас подшипник, конечно, вообще тут такая дряхленность. Гнилушка. Вот он. Конечно, дряхлый-предряхлый. Опорника здесь надо будет однозначно менять. Это уж нереальная тема. Менялся ли он когда-нибудь здесь? Даже неизвестно. Вот машина как погремушкой ехала. Вся подвеска раздолбанная. Так, разбирать продолжаю. Итак, разобрал я стойку. В общем, что у нас получается? Пыльник под замену. Дырявый стал. Потерял свою эластичность. Сверху вот шайба еще такая. Тоже уже. Ну, пыльник с отбойником. Шайбу, не знаю, тоже надо будет новую. Так, естественно, опора. Подшипник здесь болтается. Очень старое все это. О, с каким хрустом. Ржавая, потеряла свое уже все.
на замену. Так, вот эта опора. Сюда у нас пружина вставляется. Вот здесь вот есть такие канавки, которые все уже тоже стерлись. Эластичность тоже потеряна. У нас вот это вставляется вот сюда. Здесь тоже такие есть канавки. Вот эти две, я думаю, надо будет новые ставить. И пыльник. Такой арбончик резиной, не знаю, в принципе. Криминального ничего здесь нету. Посмотрим. Что хочу сказать по поводу амортизатора. Ну, во-первых, в рабочем состоянии он, вот что самое главное. Он не течет. Газовый шток выезжает полностью. Шток нигде не потертый. Нету нигде никакой ни затертости, ни грязи, ни разводов цветных, вот, когда подгорает. Не пятен. Самое главное, что у него нету люфта. Как вот у меня в одной в Opel есть видео про Opel, когда там вот ощущается заметный люфт. Тоже газовая стойка, Монро фирмы поставлена. Через 3 года появился люфт. Здесь никакого люфта абсолютно нету. То есть амортизатор полностью рабочий. Не загнать меня его дальше. Тяжеловато рукой. Одной рукой. Тяжеловато. Так. Ни дыр, ничего гнилого здесь нету. Так сказать, поверхностная ржавчина. Может, чуть-чуть побольше, чем поверхностная. Фирма вот была Saks. Made in Germany. Еще такое есть. Наклеечка на нем, сохранившись до сих пор. Left. Такие номера. То есть амортизатор полностью рабочий. Менять на новый его, я думаю, пока нет необходимости. Так как деталь рабочая. Новый очень дорогой амортизатор. А аналоги, я думаю, не справятся настолько хорошо, как этот еще может работать. Ну, в принципе, амортизатор не такая большая проблема. Понаблюдаем, как будет ходить, как будет работать. Будем просто иметь в виду, что он у нас оставлен старый. И будем проверять. Единственное, что у него, конечно, потеряно, это товарный вид. Но я его покрашу специальной краской, которая стойкая к агрессивной среде. Краской красил еще и по Opel. То есть хорошая краска долго очень держится. Бензомасло стойкое. Вот. Очищу, покрашу. Ну и то же самое хочу сказать про пружину. Тоже я немножко помыл ее, почистил. То есть, в принципе, полностью нигде не видно ни трещин, ни потертостей. Единственное, только что краска где-то сошла. То же самое. Очищу, подшлифану и все покрашу. Я думаю, что стойку с пружиной трогать я не буду. Ну, во всяком случае, пока. Рабочие они полностью. Смысла не вижу. А вот и вот это все расходники, это надо обязательно, конечно, будет. И опору, и подшипник, который стучит и не работает уже все. Пыльник, который не перестал защищать, рваный, это будем точно менять. Единственное, что хочется сказать, что если на второй стороне направо амортизатор будет не рабочий, какими-то признаками хуже, чем у этого, вот, либо какие-то неисправности у него будут, тогда, конечно, придется покупать амортизаторы.
оба, потому что это меняется все парой. То же самое с пружиной. Если там пружина будет негодная, то придется пружины обе поменять. И тогда у нас это никуда не подойдет. Так что вот такие пироги. Всем спасибо за просмотр. Не стесняйтесь задавать вопросы. Комментируйте, подписывайтесь на канал.